В триває виставка, присвячена Дню Незалежності. У галереї Ужгород розгорнуто експозицію полотен членів закарпатської організації національної спілки художників України. Свої роботи представили 34 автори, серед яких Йосип Бабанець, Юрій Боднар, Василь Вовчок, Олена Кондратюк та інші. За словами організаторів, це був експромт митців, результат якого приємно вразив. выставка у нас организована живописной секцией нашей организации закарпатской в выставке ко дню независимости принимает участие 34 художника, свыше 60 работ предоставлены работы, которые тут у нас сегодня предоставлены, вы можете их посмотреть выполнены во многих техниках начиная от реализма, авангарда, модерна Уровень нашей выставки и любой выставки всегда зависит от того, кто принимает в ней участие. Ну, например, в сегодняшней выставке мы видим, что принимают заслуженные художники Украины. Это такие, как Василь Петрович, Свалявчик, как Владислав Габда, Володя Павлишин. Это известный художник не только в Закарпатье, и на Украине, и за, за границей. И многие-многие другие. Глава секции живописной, это Vas, Vas, vasilij Ivanović Povčok, uh, еще раз показала наскільки майстри пензля різняться за манерою письма Хоча тематика робіт спільна за словами участника виставки не хотілося торкатись политики адже її зараз и так багато маки сейчас у нас это уже такой национальный цветок да Ах, не хотел я какие-то такие политические вещи затрагивать потому что политики у нас в жизни очень много хватает. очень много и это на художниках страшно отражалось. была сначала После начала революции была большая такая депрессия. Год практически никто не работал. Не помещалось. Художники особо чувствуют, когда перемены в обществе идут. И хотя это были перемены к лучшему, да, но, но Майдан, фронт. Это все-таки э, сидишь так в кафе, в Ужгороде, и как-то неудобно тебе, да? Ребята там на фронте умирают. Ну, так что выставка, как по мне, получилась такая, как будто бы сняли с себя какой-то стресс, хотели улыбнуться художники, зрители, чтобы улыбнулись. И она получилась такая веселая. Как... Приглашаем всех ужгородцев и не ужгородцев, и туристов, которые смотрят телеканал Тысу, наш любимый телеканал. Приглашаем на выставку. Організатори щиро запрошують усіх бажаючих відвідати выставку, яка триватиме до 4 вересня. Thank you.